Вы смотрите информационный выпуск Амшекшара. Здравствуйте. Мы продолжаем рубрику, посвященную победному сентябрьскому наступлению в ходе Отечественной войны народа Абхазии. В эти дни бойцы абхазской армии развивали успешное наступление. На третий день наступления наши бойцы уже освободили Бырцху, а также населенные пункты Лекухон и Верхний Киласур, села Удыш и Верхняя Линда. Абхазские отряды освободили развилку Удыш-Гварда. 18 сентября подразделения абхазской армии вышли к Ачадарской железнодорожной платформе к посту ГАИ и захватили штаб противника, располагавшийся в частном доме. На Восточном фронте освобождено село Адзюбжа. Наступление на обоих фронтах успешно развивается. До Дня Победы в Отечественной войне народа Абхазии остается 12 дней. На основании решения Координационного штаба по защите населения от коронавирусной инфекции президент Абхазии Аслан Бжаня подписал распоряжение, согласно которому с 5 октября 2020 года на территории республики запрещено проведение массовых спортивных, развлекательных, зрелищных и выставочных мероприятий в помещениях, за исключением деятельности учреждений культуры. Кроме того, запрещено проведение свадебных и иных торжеств. Также рекомендована необходимость ограничения количества лиц, принимающих участие в траурных и поминальных мероприятиях. Объектам общественного питания необходимо обеспечить соблюдение обязательных требований по расстановке столов для обслуживания граждан с соблюдением социальной дистанции и использованием персоналом средств индивидуальной защиты. Администрациям продуктовых, сельскохозяйственных и вещевых рынков республики необходимо ежедневно осуществлять профилактическую дезинфекцию территории с установлением обязательного требования по использованию продавцами средств индивидуальной защиты. Местным администрациям необходимо обеспечить ежедневную профилактическую дезинфекцию салонов общественного транспорта и использование водителями средств индивидуальной защиты. Учреждениям культуры необходимо осуществлять деятельность при соблюдении обязательных требований по использованию работниками средств индивидуальной защиты и ограничению количества одновременно присутствующих на проводимых мероприятиях граждан с осуществлением ежедневной профилактической дезинфекции данных помещений. За прошедшие сутки тестирование на коронавирусную инфекцию проведено у 187 граждан. Диагноз COVID-19 подтвержден у 43 из них. На данный момент в Гудаутской центральной районной больнице находится 80 человек. Из них 73 подтвержденных на COVID-19 пациентов. В тяжелом состоянии 8 человек. В средней степени тяжести 14, выписано 9 пациентов. Общее число выявленных и заболевших коронавирусом в Абхазии на сегодняшний день составляет 825. Из них 235 пациентов выздоровели, 7 летальных случаев. Оперативный штаб по защите населения от коронавирусной инфекции призывает граждан Абхазии соблюдать все необходимые меры предосторожности, чтобы избежать заражения. Есть ли прописанный список лекарств, которым лечат коронавирусную инфекцию? Кто выделяет лекарственные препараты находящимся на самоизоляции гражданам? Известны случаи, когда пациенты отказываются от лечения. Что в этом случае предпринимают медики? На актуальные вопросы отвечает главный терапевт Абхазии Анжела Арчелия. Препараты чаще всего не влияют на течение заболевания, то есть зависит от соматического анамнеза, от соматической нагруженности пациента заболеваниями хроническими и зависит от самого штамма вируса, который к нему пришел, так говоря, образно. Поэтому мы помогаем его иммунной системе справиться и помогаем свертывающей системе не вызвать такой коллапс в организме в виде тромбоэмболии. То есть назначаются препараты антикоагулянты и антиагреганты по возрасту. В любом случае это все контролируется, мониторируется врачами, которые занимаются амбулаторным звеном. Около 2 раз в день пациенты связываются с лечащим доктором. И мы все, кто наблюдает амбулаторное звено, мы всегда прозваниваем нашим пациентам. И есть у нас опросник примерно, на что обратить внимание пациенту. Если какая-то экстренная ситуация возникает, то мы всегда на связи,
Не было случаев, что кто-то из нас отключил телефон или просто не ответил, не среагировал на звонок, потому что мы понимаем, что чревато опасностью для жизни пациента. Что касается препаратов, значит, амбулаторное звено, к сожалению, пока мы не можем покрыть их расходы на лекарственные препараты, поэтому у нас есть только льготные категории пациентов, которые мы пытаемся обеспечить теми или иными препаратами. Что касается стационарного звена, эти пациенты полностью имеют все лекарства, которые для жизни необходимы, абсолютно бесплатно. Конечно, такие ситуации казусные бывают, но мы не говорим, вот не хочешь сиди дома, такого не бывает. То есть мы подключаем всех, в том числе и родственников, и участковых врачей, и бригады мобильные. То есть мы не оставляем пациента на один с заболеванием. Если пациент, я слышу по голосу, что у него появилось какое-то придыхание, то я все равно говорю, нет, все хорошо, нет, я настаиваю связываться с его родственниками, с участковыми врачами, то есть для того, чтобы пациента вывести из дома и отвезти в Гудаутский госпиталь. У некоторых есть страх перед заболеванием, они пытаются сделать, что этого заболевания не существует, отрицают сам факт заболевания, они отрицают то, что они больны. Но тем не менее, если он вышел на связь с врачом, то ни один врач не оставит ни одного пациента без помощи. И однозначно на это будем реагировать. Из-за того, что пациенты многие самонадеянно пытались лечиться дома, были несколько летальных случаев на дому, когда пациент думал, что авось пройдет, авось пронесет, но, к сожалению, это не проносило. Но это в основном та категория пациентов, которая возрастная категория пациентов, которые нагружены тяжелыми соматическими хроническими заболеваниями. Министр здравоохранения Тамас Цахнакия провел мониторинг школ Очимчирского района, сообщает пресс-служба Минздрава Абхазии. По поручению президента Тамас Цахнакия наметил инспекцию порядка 15 общеобразовательных учреждений района. Министр уже посетил школы сел Адзюбжа, Кындых, Тамыш, Кутол, Джгяр, Дамук, Чулоу, Тхина, Губ, Акваске, Пакаш. Тамас Цахнакия проверяет соответствие школ рекомендациям Минздрава, в том числе на наличие средств индивидуальной защиты, дезинфицирующих средств и термометров. По завершению инспекции со списком полной потребности будут подготовлены рекомендации Министерству просвещения по приобретению и дооснащению подведомственных образовательных учреждений. По поручению главы администрации города Сухум Беслана Ешба в столице организован оперативный штаб для полного сопровождения обращающихся в медучреждения города, а также инфицированных коронавирусом горожан. Работу штаба будет курировать начальник управления здравоохранения столичной администрации Ирма Воуба. Беслан Ешба попросил быть внимательными, давать четкие инструкции гражданам, которые обращаются по телефону горячей линии 0303. Было принято решение организовать оперативный штаб в городе Сухум для сопровождения больных, которые заразились или могли бы быть зараженными по новой коронавирусной инфекции COVID-19. Вам было дано поручение проработать вопрос и представить предложение о создании данного штаба. При этом предусмотреть все возможные варианты оказания содействия жителям города от первого их обращения в скорую помощь, в поликлинику, до полного их сопровождения на тот момент, когда они уже признаны небольными, или если случай у нас такой, когда человека надо поместить в больницу. Со вчерашнего дня мы разрабатываем наш план маршрутизации, именно городской маршрутизации. Мы создали штаб, мини-штаб по COVID-19. Туда входят наши все главврачи поликлиник, главврачи стационарных учреждений, и скорая помощь. Первичное обращение пациента у нас идет, это звонок на горячую линию 0303. Горячая линия распределяет пациента, если нужно, ему обратиться в поликлинику, то есть в какой тяжести, в какой степени идет у нас заболевание. Если температурящий больной с высокой температурой, он его направляет в инфекционную больницу. В инфекционную больницу по направлению горячей линии доставляют спецбригадой. Вызов спецбригады на дом
у нас идет круглосуточно. Это телефон 003. Попросил бы вот те, кто, значит, работает на горячей линии, первое, быть вежливыми, быть внимательными, чтобы человек сразу понял, куда ему обращаться и как дальше ему действовать. Вот максимальное количество вопросов, которые у них будет, надо на все вежливо отвечать. Также во всех тех местах, куда будут поступать звонки от наших граждан, проявлять вежливость, чуткость, внимание. Это та вещь, где люди смогут нам доверять и самостоятельно не действовать в таких случаях. Поэтому это очень важно. Ответственность теперь на вас, на штабе, полное сопровождение больных и небольных, которые обращаются за теми или иными консультациями. Это очень важно, я на этом делаю акцент. Вот. И полное сопровождение до полного выздоровления того или иного больного. Как сообщает пресс-служба Черноморэнерго, 17 сентября в ходе рейдовых мероприятий в Ачимческом районе комиссией РУП Черноморэнерго по выявлению нелегально подключенных к сети объектов были выявлены и отключены 5 объектов по майнингу криптовалют с суммарной мощностью 3 мегаватт. Также были обнаружены еще 2 фермы, готовые к подключению с суммарной мощностью 0,8 мегаватт. Данные объекты были подключены к фидеру Баслах с подстанции Очимчиратяга, что серьезно усложнило электроснабжение в районе. Во избежание повторного подключения данных объектов контроль возложен на соответствующие службы компании. Как известно, в Абхазии перестали выдавать пенсии по банковским картам. Эта временная мера вызвала определенные неудобства, связанные прежде всего с возникновением очередей у пункта выдачи пенсии. Чтобы упорядочить этот процесс, руководством Сбербанка предпринят ряд мер. Каких именно, расскажет Алика Трапш. С августа текущего года пенсионеры Абхазии перестали получать пенсии по банковским картам. Выплаты осуществляются исключительно в кассах Сбербанка и других коммерческих банков. Такое решение было принято в связи с тем, что держатели банковских карт незаконно обналичивали пенсии умерших родственников. Таким образом, на сегодняшний день ни абхазская и ни российская пенсии по банковским картам не выдаются. Безусловно, это вызвало большие очереди людей у банков. Выплата пенсии в этом месяце началась с 16 числа. Побывав в нескольких отделениях Сбербанка, мы обнаружили, что очередей практически нет. Для улучшения качества обслуживания пенсионеров и, соответственно, уменьшения очередей в период выдачи пенсии, Сбербанк открыл дополнительные кассы. За день одна касса может обслужить до 400 человек. Мы открыли в городе Сухум на Красном мосту, улица Эшба 167, в районе Бзыба. И потом мы еще добавили в наших доп. Офисах, которые у нас до этого работали, персонал увеличили практически в 2 раза. Если раньше наших пенсионеров обслуживали 11 человек, то сейчас их будут обслуживать только в городе 22 человека. Я думаю, наши пенсионеры будут быстрее получать пенсию и не будут скапливаться, и не будут создаваться больших очередей. Что касается графика выдачи пенсии, если ранее выплаты осуществлялись по районам, то сейчас пенсию выдают по 6 возрастным группам, вне зависимости от места проживания. Гражданам до 1940 года рождения пенсию выплатят 16, 17, 18 сентября. Пенсионеры 1941 1947 годов рождения выплаты получат 21, 22, 23 сентября. 1948-1950 годов рождения 24 и 25 сентября. Родившимся с 1951-1953 годы пенсию выплатят 28-29 сентября. Граждане 1954-1956 годов рождения пенсионные выплаты получат 2-3 октября. И люди, родившиеся с 1957 года и выше, пенсию получат 5 октября. Почему все это сделано? У нас получают российскую пенсию более 30 тысяч человек. Потом еще получают абхазскую пенсию. И еще количество людей увеличивается. Если мы эту пенсию будем зачислять в первый день, то у нас произойдет коллапс. Наши 5 офисов и плюс еще офисы по районам, там 7 офисов у нас еще, они не смогут такое количество людей обслужить первый день. Поэтому мы сделали так, что граждане будут знать каждое свое число и тихо, спокойно, без очереди, будут получать свою пенсию. Сбербанк запустил единую базу данных пенсионеров. Данная программа позволяет пожилым людям получить пенсию не обязательно по месту прописки, но и по месту фактического проживания в любом дополнительном офисе Сбербанка.
Также Сбербанк осуществляет выдачу пенсий выездными операционными кассами в 35 селах республики, там, где проживает особая возрастная категория людей, которые не могут сами добраться в офисы банков. У маломобильных пенсионеров есть возможность оформления доверенности на своих родственников, и многие уже пользуются такой услугой. Еще хотелось бы обратиться к нашим пенсионерам, чтобы они не переживали. Те деньги, которые поступают на их счета, они всегда лежат на их счетах. Не обязательно приходить утром рано. В любое время можно подойти. Банк у нас работает с 9 до 6, могут подойти в любое время. Утром скопление людей больше, поэтому люди, которые тяжело переносят жару или у кого-то давление, могут прийти чуть попозже. После обеда практически очередей нету. Поэтому нет необходимости, чтобы люди приходили утром рано. Запрет на выдачу пенсий по банковским картам, как известно, носит временный характер. Как только этот вопрос будет решен положительно, выплата пенсий будет осуществляться в прежнем, более удобном режиме. Аля Катрапшина, Алла Гухава, Абхазское телевидение. В Министерстве иностранных дел Абхазии состоялась онлайн-конференция с представителями Совета молодых дипломатов МИД России. Молодые дипломаты обсудили такие темы, как дипломатия и цифровизация, дипломатия и пандемия, 75-летие Победы, реализация совместных проектов двух советов, перспективы дальнейшего взаимодействия в рамках форумов молодых дипломатов, а также ряд вопросов, представляющих взаимный интерес. В Сухуме в конференц-зале гостиницы «Атриум Виктория» открылась фотовыставка, приуроченная ко дню признания независимости Республики Абхазия-Никарагуа. На экспозиции представлены 72 работы различных авторов, большая часть из которых принадлежит столичному фотографу Александру Попову. Гугут Савардания побывала на выставке. Со дня признания независимости Абхазии Республикой Никарагуа прошло 12 лет. За это время между двумя странами сложились теплые дружеские отношения. Представители нашей республики не раз посещали Никарагуа. Большая часть фотографий, представленных на выставке, сделана фотографом Александром Поповым, который был участником одной из поездок. На моих работах изображены пейзажи, люди, достопримечательности Республики Никарагуа, которые я фотографировал во время своей поездки. Я, когда находился в Никарагуа, познакомился с местными ребятами. Просто совершенно незнакомый для них человек. Мы разговорились, они спросили, откуда я, рассказал, как я попал в Никарагуа. Они предложили мне просто показать страну. Они повезли меня в один город, в другой город, в третий. Показали многие достопримечательности, до которых я не добрался и даже не знал о них. Среди представленных работ много фотографий со вторым президентом Сергеем Багапш, сделанных во время его официального визита в Никарагуанскую республику. Никарагуа – вторая по счету страна, признавшая независимость Абхазии. Мы вам очень благодарны за то признание нашей независимости и считаем себя очень обязанными выстроить такую экономическую и внешнюю политику, чтобы не было стыдно за наши дела и оправдать великое доверие и Российской Федерации, и Никарагуа за этот серьезный и очень сильный шаг. У нас очень много возможностей для взаимных отношений. Между двумя странами подписан ряд соглашений о сотрудничестве. Однако, по словам представителей консульства Никарагуа в Абхазии, которое открылось больше месяца назад, эти соглашения нужно подкрепить реальными проектами. Мы хотим ускорить процессы подписания этих соглашений, первое. Второе, мы хотим, чтобы эти соглашения были подкреплены какими-то проектами, чтобы они начали работать. Это основная цель именно консульства, и чтобы соглашения не оставались мертвыми после соглашения, а чтобы они жили и могли работать. Учитывая эпидемиологическую ситуацию в стране, организаторы фотовыставки решили провести мероприятие, не привлекая большого количества гостей. Почему мы не пригласили сегодня всех? Это опять-таки открытие именно фотовыставки, сократили, массово не сделали, а дальше фотовыставка будет проходить 2 дня. Народ, по сути, сможет приходить спокойно, смотреть, не знаю, наслаждаться фотографиями. И опять-таки у нас будет видео проходить здесь, о Никарагуа рассказываться, тоже можно будет наблюдать за всеми этим. Часть фотографий для выставки предоставило посольство Никарагуа в Российской Федерации. Всего на экспозиции представлено около 70 работ. Выставка проходит в конференц-зале гостиницы «Атриум Виктория» до 19 сентября. Гугут Савардания, Михаил Братухин, Абхазское телевидение.
В последние годы Абхазия часто становится съемочной площадкой для различных телевизионных проектов. Так, в эти дни в республике идут съемки сразу 2 программ популярных российских телеканалов. Какие передачи здесь снимаются и чем наша страна заинтересовала их авторов, узнавала Эсма Гуланце. Этот кафе существует с 69 года, а его хозяин Алексей Саркисян. Взять того самого. Харизматичный итальянец, прогуливающийся по Сухумской набережной под прицелом видеокамер. В Абхазию приехала телепередача «Поедем, поедим». Съемочная группа уже бывала в нашей стране, а вот новый ведущий программы Федерико Арнальди приехал сюда впервые. Мы побывали в горах, и там было потрясающе. Скалы над обрывом, озеро у вас, правда, один в один, как в Швейцарии. Но надо сказать, что у вас есть еще дополнительная фишка. Я вижу, что у вас прям шикарная живописная архитектура в городе, шикарная природа в горах. Море я пока еще не совсем успел увидеть, но думаю, что там тоже все в порядке у вас. Завсегдатаи Брехаловки приняли итальянца как своего, с удовольствием общаясь и участвуя в съемочном процессе. По словам Федерико, он под большим впечатлением от страны. Своим разнообразием и остротой его удивила национальная кухня. Неожиданностью стал компот из фейхоа, которое в Италии выращивают в основном как декоративное растение. А сегодня Федерико впервые в жизни приготовил кофе на песке. Надо, оказывается, определенными движениями двигать кофе на песке. В общем, есть нюансы, но очень интересный был процесс. И, в общем, не знаю, может быть, передам итальянцам, чтобы мы тоже начали так варить кофе. Тем более сегодня тут, да, вот за чашкой кофе мы так же, как в Италии, сидим, общаемся, обсуждаем любые темы долго, расслабленно. За несколько дней пребывания в республике Федерико даже успел выучить пару слов на абхазском языке. Друзья, Сьюза, все Сьюза в Абхазии. Так проще запомнить. Каждую субботу 14:00 на НТВ. Поедим с Федерико Арнальди из Италии и все. Где-то 21 ноября увидите Абхазию. «Поедем, поедим» – это телевизионное шоу о путешествиях. В своих поездках ведущий знакомится с представителями разных национальностей из разных уголков планеты, осматривает местные достопримечательности и, конечно же, пробует и готовит лучшие блюда национальной кухни. Ведь отношение к еде красноречивее любого рассказчика может поведать о жизни народа, его обычаях и культуре. Первый день съемочный проходил в Сухуми, после чего на следующий день мы поехали на озеро Рица и дорогу засняли, каньон, Гекский водопад. Особый интерес проявляют российские СМИ, такие передачи к нам и как бы связываются с нами, просят оказать помощь. В эти дни в Абхазии также работает съемочная группа российского телеканала «Моя планета». Художественно-документальный фильм, посвященный Абхазии, будет показан в рамках телепроекта «Кавказский пленник». За короткий срок ведущий проекта Андрей Панкратов успел по-настоящему плениться красотой нашей страны и посетить множество интересных мест. Слетать на кукурузники на Псхум, полюбоваться глубинами Новоафонской пещеры и искупаться в озере Гуараб. Были в море сегодня, на дайвинге, сейчас едем на рафтинг. Видите, у нас очень насыщенная жизнь. Я то, что ожидал, то и увидел, собственно. И от кухни ожидания мои, собственно, оправдались, и от людей, и от страны в целом. Ну, в общем, я не один приехал, я со съемочной группой. И все меня поддержат, скажут, что здесь великолепно. «Моя планета» – круглосуточный познавательный канал о захватывающих путешествиях по неизведанным странам и уголкам планеты. Канал функционирует не так давно, с 2009 года, однако успел завоевать любовь зрителей своим нестандартным подходом к съемкам. Ребята приехали к нам для того, чтобы, наверное, раскрыть Абхазию по-новому и показать не какие-то брендовые направления, а что-то интересное именно в плане того, что будет привлекать туристов и гостей нашей республики не только на озеро Рица, Новый Афон, но и на какие-то другие интересные направления. Спасибо большое всем коллегам, которые участвуют вообще в этих проектах, помогают, да, то есть все туристическое сообщество очень ярко отзывается, всегда помогают, поддерживают.
Сотрудники Министерства туризма Абхазии всячески поддерживают подобные проекты и надеются, что их будет еще больше. Телепередачу «Поедем, поедим» канала НТВ и телепроект «Кавказский пленник» телезрители смогут увидеть уже этой осенью. Эсма Гуланзе, Михаил Братухин, Абхазское телевидение. Абхазский спортсмен Рустам Ампар одержал победу над Джеком Мюллером в турнире по вольной борьбе «Битвы Стритс», который прошел в Нью-Йорке в ночь с 17 на 18 сентября, сообщает пресс-служба Госкомспорта Абхазии. Рустам Ампар выиграл у одного из лидеров сборной команды США со счетом 10-6. Рустам Ампар – мастер спорта международного класса, победитель юниорского первенства России, призер юниорского первенства Европы и мира, обладатель Кубка мира, победитель Гран-при Иван Ярыгин. Турнир ежегодно проводится в центре Нью-Йорка, Манхэттене. В этом турнире принимаются со всего мира сильнейшие борцы планеты, чемпионы мира, олимпийские чемпионы. Рустамчик очень себя хорошо проявил, показал высокий класс борьбы. Так как у него была травма, он долгое время лечился. Я считаю, что это очень даже хороший результат после столь долгого перерыва для Рустама. Рустамчик начинал, борьбу в Гудаутской спортшколе. Первый тренер его Астамур Беня. У него очень много больших достижений. Сейчас он продолжает заниматься в Америке и получил приглашение именно на этот турнир. 19 сентября на Абзыбском ипподроме состоится республиканский турнир по конному спорту на Кубок президента Республики Абхазия. Призовой фонд турнира составляет около 1 миллиона рублей. В программе турнира 7 забегов на разные дистанции. После информационного выпуска Амшекушара смотрите расширенный репортаж со встречи руководства республики с активом Ачамчирского района, которая состоялась под председательством президента Аслана Бжания в Ачамчире 17 сентября. И в конце выпуска прогноз погоды. По сообщению гидрометцентра, в выходные дни в Абхазии ожидается облачно с прояснениями погода. В субботу с ночи до полудня ожидается умеренный дождь, местами переходящий в ливневый, возможно гроза. В воскресенье преимущественно без осадков. Температура воздуха ночью плюс 15-20, днем плюс 22-27, температура морской воды плюс 26 градусов. И на этом наш выпуск завершен. Всего вам доброго.